Заявление Трампа. Удары по Ирану будут еще сильнее. Корпусу стражи исламской революции пора сдаваться, дипломатам искать убежище. А как только США разберутся с Ираном, придет очередь Кубы. Аббас Аракчи опроверг слова Трампа. Иран не хочет переговоров. Иран теперь хочет воевать и готов делать это сколько угодно долго. Министр обороны Израиля рассказал, как планировали войну с Ираном. Аятоллу Хаминеи решили ликвидировать еще в ноябре. Иран ударил по крупнейшему НПЗ в Персидском заливе. Он работал почти 90 лет без перерывов и снабжал бензином и дизелем половину Азии. Израиль усиливает удары по Ливану. В Бейруте паника. Люди массово бегут из города. Трамп встретился с футболистами, сравнил Месси с Пеле, а потом помолился за себя и свои умные решения вместе с главными пасторами Америки. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Президент Дональд Трамп заявил, что Тегеран обращается к Соединенным Штатам с предложениями о заключении сделки на фоне ударов США и Израиля по Ирану. Выступая в Белом доме на встрече с футбольной командой «Интер Майами», Трамп сказал, что иранская сторона сама выходит на связь с Вашингтоном. Военные США вместе с замечательными израильскими партнерами продолжают полностью уничтожать врага намного раньше запланированного срока. И в таких масштабах, каких раньше никто не видел. Мы уничтожаем все больше иранских ракет и беспилотников каждый час, выводя их из строя так, как никто и не думал, что это возможно. Как только они запускают ракету, в течение 4 минут пусковая установка попадает под обстрел. Они не понимают, что происходит. Но у нас самая мощная армия в мире. Их флот уничтожен. 24 корабля за 3 дня. Это очень много кораблей. Их зенитное вооружение уничтожено, поэтому у них нет ВВС. У них нет ПВО, все их самолеты уничтожены, связь уничтожена, ракеты уничтожены, пусковые установки уничтожены примерно на 60 и 64% соответственно. В остальном у них все довольно хорошо. Они спрашивают, что осталось? Но они сильны, они хотят воевать и звонят. Они спрашивают, как нам заключить сделку? Я сказал, вы немного опаздываете. И теперь мы хотим воевать больше, чем они. И я еще раз призываю всех членов корпуса стражей исламской революции, военных и полиции сложить оружие. Их будут только убивать. Сейчас настало время встать на защиту иранского народа и помочь вернуть свою страну. У вас будет шанс, спустя столько лет, вернуть свою страну, приняв иммунитет. Мы предоставим вам иммунитет. И мы представим вам, по сути, правильную сторону истории, потому что так оно и есть. Так что вы будете в полной безопасности с полным иммунитетом, или же вас ждет гарантированная смерть. И я не хочу этого видеть. Они тоже этого не хотят. Мы также призываем иранских дипломатов по всему миру просить убежище и помогать нам формировать новый и лучший Иран, обладающий огромным потенциалом. Это страна с огромным потенциалом, с гораздо лучшим будущим. Для Ирана это только начало. Я думаю, это будет прекрасное будущее. И Соединенные Штаты обеспечат, чтобы кто бы ни возглавил страну в следующий раз, Иран не представлял угрозы для Америки или своих соседей, Израиля. Кто угодно. Если посмотреть на то, что произошло, у них были ракеты, нацеленные на все эти другие страны, там Катар, Саудовскую Аравию, ОАЭ, многие другие, которые на самом деле не были сильно вовлечены. И у них были ракеты, нацеленные туда, они были нацелены туда задолго до того, как это началось. Они целились во весь Ближний Восток. А потом появились мы. Мы разрушили их планы. Но Иран не последняя цель Дональда Трампа. Он уже знает, что будет делать дальше. Я хотел подождать пару недель, но подозреваю, мы скоро снова будем вместе, чтобы отпраздновать то, что происходит на Кубе. Они так сильно хотят заключить сделку, что вы даже не представляете. Министр иностранных дел Ирана Аббас Аракчи в эксклюзивном интервью ведущему NBC Nightly News Тому Ламосу заявил, что Иран не собирается вести переговоры с США и просить о перемирии. Наоборот, режим готов к продолжению войны и даже больше к наземному вторжению американских войск. Вот главные заявления Аракчи. Президент Дональд Трамп не исключил возможность ввода сухопутных войск в Иран. Вы боитесь вторжения США в вашу страну? Нет, мы их ждем. Вы ждете, что американские военные начнут наземное вторжение? Да, потому что мы уверены, что сможем им противостоять. И для них это будет большой катастрофой. То есть вы говорите, что Иран готов и намерен противостоять американским военным, если будут введены сухопутные войска? Мы были готовы к этой войне даже больше, чем к предыдущей.
Вы видите, какого качества наши ракеты и насколько они модернизированы после прошлой войны. Потому что мы извлекли из нее много уроков. Мы готовы к любому развитию событий, даже к наземному вторжению. Наши солдаты готовы к любому сценарию. Когда я сказал, что мы их ждем, это не означает, что мы ждем продолжения войны. Нет. Но мы подготовились к тому, чтобы противостоять любому сценарию, любой возможной ситуации. И мы знаем, что справимся с этим. То есть сейчас вы говорите, что Иран не хочет прекращения огня. Мы не просим о прекращении огня. И мы не видим причин, по которым должны идти на переговоры с Соединенными Штатами, когда уже дважды вели с ними переговоры, и каждый раз они наносили по нам удары прямо в ходе переговоров. Поэтому мы не запрашиваем прекращение огня и не обращаемся к США с предложением о переговорах. Вы сказали, что Иран не может достичь территории США тем оружием, которое у вас есть сейчас, американской территории. Есть ли другой способ, из-за которого американцам следовало бы опасаться, что Иран может нанести удар по территории США? Нет. У них и так достаточно баз вокруг нас. Зачем нам идти дальше? У них достаточно солдат, достаточно военных средств, достаточно баз и военных объектов. Нам нет необходимости выходить за эти рамки. Ормузский пролив не был закрыт, но угроза его закрытия уже нарушила работу международной экономики. Если эта война продолжится, попытается ли Иран закрыть Ормузский пролив? Но он не закрыт. Это сами корабли и танкеры не пытаются проходить через пролив, потому что опасаются быть пораженными той или иной стороной. Поэтому сейчас у нас нет намерения его закрывать. Но если война продолжится, мы будем рассматривать любой сценарий, пока мы этого не сделали. Однако пролив уже почти пуст, там почти нет судов и танкеров из-за опасений. Являются ли международные нефтяные танкеры потенциальными целями для Ирана в этой войне? Нет. Почему они должны быть нашей целью? Но Иран угрожал танкерам в Ормузском проливе. Уже звучали угрозы поджечь их. Нет, мы им не угрожали. Они сами обеспокоены, и поэтому не используют Ормузский пролив, опасаясь быть пораженными одной из сторон. Ведет ли Иран сейчас частные переговоры с американскими официальными лицами по неофициальным каналам? Нет. То есть никакой связи с вами нет? Были ли звонки от Стива Уиткофа или Джареда Кушнера? Нет. Когда мы встречались в последний раз, в прошлый четверг, переговоры длились почти 7 часов, и они были очень довольны, когда уходили из-за стола переговоров, потому что нам удалось добиться значительного прогресса. Как заявил министр иностранных дел Омана, он согласовал свое заявление с обеими сторонами, и обе стороны согласились с его оценкой. Мы действительно достигли значительного прогресса. Они были довольны, когда уходили. Но я не знаю, что произошло после того, как они ушли. Министр обороны Израиля Исраэль Кац в интервью израильскому 12-му каналу заявил, что решение об устранении верховного лидера Ирана Али Хаминеи было принято еще в ноябре прошлого года. Вот главное из этого интервью. Это было еще в ноябре, когда мы собрались с премьер-министром в очень узком составе, и премьер-министр поставил цель ликвидировать режим Хаминея в ноябре. И по итогам консультаций с армией обороны Израиля и Моссадом окончательным сроком была выбрана середина нынешнего года, то есть май или июнь, для проведения этой операции. Потому что именно к такому выводу мы пришли на основе выводов и результатов операции Ам-Келави. Мы достигли впечатляющих результатов в Ам-Келави. Мы сорвали ядерную программу, мы сорвали ракетную программу, но нам нужно было убедиться, что они не смогут восстановить эти возможности. Между премьер-министром и президентом Соединенных Штатов в ходе встреч шел диалог, своего рода обсуждения, и затем в Иране начались беспорядки. Но тогда возникли и серьезные опасения, что в результате давления на режим из-за беспорядков Иран может нанести превентивный удар по государству Израиль и по американским силам в регионе. У них были подготовлены планы, которые мы отслеживали и о которых знали. Стало ясно, что операцию необходимо ускорить. Сложилось сочетание факторов, приведших к беспрецедентной ситуации, к тому, что мы сейчас видим каждый день.
израильские и американские самолеты, каждый со своего направления, действуют над Тегераном, действуют в иранском воздушном пространстве. Свобода действий сложна, но она абсолютна. Прежде всего, цель — не допустить, чтобы Иран вновь получил возможность вернуться к своей ядерной программе, не допустить, чтобы Иран вновь получил возможность возобновить массовое производство баллистических ракет и создать условия для того, чтобы иранский народ свергнул этот режим. Президент Соединенных Штатов Дональд Трамп заявил в интервью изданию Axios, что он должен быть вовлечен в назначение следующего лидера Ирана после гибели верховного лидера Али Хаминеи. Трамп отверг вероятность, что пост займет сын покойного аятоллы Моджтаба Хаминеи. По словам американского президента, этот вариант для него неприемлем. Они зря тратят время. Сын Хаминеи — слабая фигура. Я должен быть вовлечен в назначение, как это было с Делси в Венесуэле. Трамп имел в виду Дельси Родригес, которая пришла к власти в Венесуэле после захвата президента Николаса Мадуро американским спецназом. Трамп также заявил, что США не примут нового иранского лидера, который продолжит политику покойного аятоллы. «Сын Хаминеи для меня неприемлем. Нам нужен человек, который принесет Ирану гармонию и мир», — сказал Трамп. Он предупредил, что если у власти окажется лидер, продолжающий прежний курс, Соединенные Штаты могут снова оказаться в состоянии войны с Ираном через 5 лет. Комментарии Трампа представляют собой экстраординарное заявление о желании Белого дома полностью контролировать политическое будущее Ирана. Это еще больше запутывает цели масштабной военной кампании США, которую Трамп начал в субботу. Министр обороны Пит Хексет и другие американские официальные лица отрицают, что целью операции является смена режима, сосредоточившись вместо этого на ослаблении ракетного потенциала Ирана, его ядерной программы и военно-морского флота. На вопрос во вторник о том, кто мог бы заменить Хаминеи, Трамп ответил журналистам в Белом доме: «Большинство людей, которых мы рассматривали, уже умерли». Министр обороны США Пит Хексет заявил, что Иран ошибается, если думает, что Соединенные Штаты не смогут долго продолжать войну, и добавил, что Вашингтон только начал боевые действия. Иран надеется, что мы не сможем это продолжать, что является очень серьезной ошибкой со стороны корпуса стражей исламской революции и Ирана. Наша приверженность целям миссии только возрастает по мере увеличения наших преимуществ. У нас нет недостатка в боеприпасах или запасах оборонительного и наступательного оружия, что позволяет нам поддерживать эту кампанию столько, сколько потребуется. Повторюсь, наши боеприпасы только усиливаются по мере увеличения наших преимуществ. Наши возможности, мы только начали сражаться. И сражаться решительно. У меня была возможность услышать от адмирала Купера: «Если вы думаете, что уже что-то видели, подождите. Объем боевой мощи, которая все еще поступает, и которую мы сможем проецировать на Иран, в несколько раз превышает нынешний уровень, если сложить наши возможности и возможности армии обороны Израиля». Израиль уничтожил более 60% пусковых установок баллистических ракет Ирана на начальном этапе операции в Тегеране. Об этом сообщил начальник Генштаба израильской армии генерал-лейтенант Эйаль Замир. По его словам, после завершения первой фазы Израиль готов продолжить операцию, добившись превосходства в воздухе над Ираном. Мы нейтрализовали и уничтожили более 60% пусковых установок баллистических ракет. Это чрезвычайно значимое достижение, которое снижает ущерб для тыла и спасает множество жизней. После завершения этапа внезапного начального удара, в ходе которого мы добились превосходства в воздухе и подавили систему баллистических ракет, мы переходим к следующему этапу кампании, на котором усилим удары по основам режима и его военным возможностям. Я нахожусь в постоянном контакте со своими американскими коллегами, включая председателя Объединенного комитета начальников штабов Соединенных Штатов генерала Дэна Кейна и командующего Центральным командованием США адмирала Брэда Купера. В этой войне, плечом к плечу, они — настоящие друзья. Благодаря скоординированным действиям мы лишаем режим его военных возможностей и приводим его к стратегической изоляции и такой степени слабости, в которой он никогда прежде не находился. США и Израиль усиливают бомбардировки Ирана, нанося новые удары по военным целям и правительственной инфраструктуре. В ночь на 5 марта взрывы прогремели в курдском городе Санандадж на западе Ирана. Очевидцы публикуют кадры, на которых над городом поднимаются языки пламени и густые клубы черного дыма. По сообщениям местных жителей, серия мощных ударов была слышна почти одновременно в разных районах города. Еще один удар пришелся по городу Букан в провинции Западный Азербайджан. Ракеты поразили резиденцию губернатора и жилые кварталы вокруг него. На кадрах видно разрушенные здания, обломки и работу спасателей. По словам очевидцев, среди жителей есть погибшие и раненые.
Впервые с начала ударов по соседним странам Иран атаковал Азербайджан. В Нахичеване 2 иранских беспилотника взорвались рядом со школой и аэропортом. В результате пострадали люди, повреждены здания. Азербайджан заявил, что готовит ответные меры. Напряженность затрагивает и другие страны региона. Турция сообщила, что ракета, выпущенная из Ирана и направлявшаяся в сторону ее воздушного пространства, была перехвачена средствами противоракетной обороны НАТО. В Анкаре подчеркнули, что оставляют за собой право ответить на любые враждебные действия. Тем временем Соединенные Штаты расширяют участие в операции против Ирана. Центральное командование США опубликовало кадры взлета стратегического бомбардировщика Б-52. По данным американских военных, в первые 100 часов операции под названием «Эпическая ярость» эти самолеты наносили удары по иранским ракетным комплексам и центрам управления. Израильская армия заявляет о достижении значительного военного преимущества. По данным израильских военных, их истребитель F-35 сбил иранский боевой самолет в небе над Тегераном. Это называют первым подобным инцидентом во время нынешней кампании. В самой иранской столице также звучат взрывы. Очевидцы публикуют кадры ударов на окраинах Тегерана, где над холмами поднимаются столбы дыма. Иран в ответ заявил, что имеет право наносить удары по американским военным базам в регионе, если они используются для атак. В Тегеране утверждают, что нынешняя операция – попытка посеять долгосрочный раскол на Ближнем Востоке. На фоне боевых действий Иран продемонстрировал запуск баллистической ракеты «Харамшахр-4», сигнализируя о готовности продолжать военное противостояние. В Бахрейне иранская ракета попала в нефтеперерабатывающий завод компании Babco Energies в городе Ситра. Начался пожар на одном из технологических блоков предприятия. На этих кадрах, как утверждается, запечатлен момент удара. Видно, как в небе пролетают ракеты, после чего слышны сирены и мощные взрывы. А над промышленной зоной поднимаются густые клубы дыма и пламя. На некоторых кадрах также можно заметить людей на крышах соседних зданий, которые наблюдают за происходящим, пока над территорией завода продолжает подниматься дым. Власти сообщили, что возгорание удалось быстро локализовать, пострадавших нет, а работа нефтеперерабатывающего завода продолжается в обычном режиме. Нефтеперерабатывающий завод Babco Energies – один из старейших и наиболее стратегически важных энергетических объектов в Персидском заливе. Он работает с 1936 года, и примерно 95% его продукции предназначено для экспортных рынков Азии, Африки и Ближнего Востока. Государственное телевидение Ирана взломали хакеры. На экране всех иранских каналов вместо обычных программ появилась заставка с надписью на фарсе «Настоящие новости», после чего было показано обращение Резы Пехлеви, в котором он призвал жителей страны к участию в массовых протестах. Участвуя в масштабных маршах, демонстрируйте и выражайте то, чего хочет народ Ирана. Тяжелое бремя судьбы лежит на плечах всех нас. И мы вместе пройдем этот путь до окончательной победы. Да здравствует Иран! После этого в эфире появилась еще одна надпись на фарси со словами «Если ты этого не сделаешь, никто за тебя не заступится». Обращение принца появилось на фоне призывов со стороны некоторых западных политиков к усилению давления на иранские власти. Президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган осудил иранские удары беспилотников по Турции и Азербайджану и предупредил: не нужно Тегерану подрывать отношения с Анкарой. По его словам, никто не должен занимать позицию, которая разрушает принципы добрососедства и братских связей. Вчерашний инцидент ясно и открыто продемонстрировал нашу чуткость. Мы также выступили с необходимыми предупреждениями, чтобы подобный инцидент больше не повторился. Мы подчеркнули важность понимания ценности дружбы Турции. Хотя наша борьба за мир как страны и нации очевидна с самого первого дня. Никто не должен занимать неправомерную позицию, подрывающую принципы добрососедских и братских отношений. Я также поговорил с президентом Азербайджана Ильхамом Алиевым. Я выразил своему брату Ильхаму, что мы опечалены сегодняшним нападением на Нахичеванскую автономную республику и осуждаем это нападение. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху посетил одну из баз военно-воздушных сил страны и заявил о тесном военном сотрудничестве Израиля и Соединенных Штатов. Во время визита он встретился с пилотами израильских и американских ВВС и подчеркнул, что операции против иранских целей будут продолжены. По его словам, удары по объектам в Тегеране и по террористическим элементам в Ливане будут наращиваться. Сотрудничество между вооруженными силами США и армией обороны Израиля, между вооруженными силами США и армией обороны Израиля, между военно-воздушными силами и ВВС США имеет историческое значение. Мы продолжаем наносить удары по целям террористического режима в Иране, а также по террористическим элементам в Ливане, и достигнутые результаты значительны, но впереди еще много работы. Я хочу еще раз поблагодарить моего друга, президента Трампа, за сотрудничество между нами, между Израилем и Соединенными Штатами. Вместе мы продолжим и вместе выполним наши задачи. С Божьей помощью. Израиль выступил с предупреждением для жителей южных пригородов Бейрута.
Военные призвали людей покинуть районы, находящиеся под контролем движения Хизбалла. После заявления начался массовый отъезд жителей из значительной части столицы Ливана. Представитель израильской армии призвал население этих районов перемещаться на восток и север страны. В Израиле дают понять, что готовятся к серьезной эскалации в войне против поддерживаемой Ираном Хизбаллы. После этого заявления дороги, ведущие из пригородов Бейрута, были забиты людьми, спасавшимися бегством на автомобилях и пешком. В южных пригородах были слышны выстрелы и предупреждения о необходимости эвакуироваться. Напомним, в понедельник Ливан был втянут в войну на Ближнем Востоке, когда Хизбалла открыла огонь, что спровоцировало усиление израильских авиаударов, в основном сосредоточенных на южных пригородах, Южном и Восточном Ливане. Генеральный секретарь ООН Антонио Гутерриш заявил, что угроза применения ядерного оружия достигла наиболее высокого уровня за последние десятилетия. Заявление Гутерриша журналистам в Нью-Йорке зачитал пресс-секретарь ООН Стефан Дюжарик. Сегодня отмечается Международный день осведомленности о разоружении и нераспространении. В своем послании по этому случаю генеральный секретарь заявил, что угроза применения ядерного оружия достигла наивысшего уровня за последние десятилетия. Глобальная напряженность подталкивает военные расходы к заоблачным высотам. Распространяется стрелковое оружие и легкие вооружения. А новые технологии делают конфликты еще более смертоносными. Генеральный секретарь заявил, что настало время инвестировать в архитектуру мира, а не в орудия войны. Это означает выполнение обязательств по разоружению, восстановление доверия и укрепление систем и инструментов, предотвращающих распространение, испытание и применение смертоносного оружия. Вы выражаете обеспокоенность по поводу расширения этой войны. И очевидно, что она расширяется, да? Готова ли Организация Объединенных Наций к Третьей мировой войне? Мы не занимаемся гипотетическими рассуждениями. Мы не хотим больше конфликтов. Мы хотим положить конец этому конфликту. Будет, я думаю, очевидно, что мы уже видим растущую гуманитарную потребность. Как только этот конфликт закончится, а он закончится, гуманитарные потребности станут еще более очевидными. И они потребуют еще больше ресурсов и усилий. Спасибо. Дональд Трамп принял в Белом доме игроков клуба «Интер Майами», победителей чемпионата главной футбольной лиги США сезона 2025 года. Оказалось, что Трамп, поклонник американского футбола, все-таки в курсе, кто такие Лионель Месси, Криштиану Роналду, а еще был фанатом Пеле. И для меня большая честь сказать то, чего ни один американский президент никогда прежде не имел возможности сказать. «Добро пожаловать в Белый дом, Лионель Месси». Лионель Месси. Мой сын спросил: «Папа, ты знаешь, кто сегодня будет там?» Я ответил: «Нет, у меня много дел». Он сказал: «Месси?» Я спросил: «Правда?» Он ваш большой поклонник. Он ваш большой поклонник. Он считает вас просто замечательным человеком. И кажется, вы немного познакомились. Так что он большой футбольный фанат, но он ваш огромный поклонник. И еще есть джентльмен по имени Роналду, да? У нас есть Криштиану, который великолепен, вы великолепны. Парень, есть великие чемпионы, великие спортсмены в этом виде спорта. И люди, которые действительно любят то, что делают, и делают это хорошо. И для нас, и для всех в Белом доме большая честь чествовать вас сегодня. Не стоило бы говорить об этом, потому что вы скажете, что я стар, но я смотрел, как играет Пеле. Он играл за Нью-Йорк Космос. Вы знаете этот клуб? И Стив Росс был моим большим другом. Он создал команду Космос и хотел заполучить хороших игроков, поэтому он начал с Пеле. Не знаю, может быть, вы лучше Пеле. Пеле был довольно хорош. Кто лучше, он или Пеле? Еще один яркий эпизод из жизни главного ньюсмейкера планеты. Президент Соединенных Штатов Дональд Трамп вместе с пасторами из разных штатов провел в Белом доме молитву. Духовные лидеры окружили Дональда Трампа, возложили на него руки и молились за президента, его решение и за американских военнослужащих. Мы удостоены чести предстать сегодня перед тобой, вознося руки за нашего президента. Мы молимся, чтобы твое постоянное благословение и благоволение пребывали на нем. Мы просим, чтобы мудрость с небес наполнила его сердце и разум, и чтобы ты направлял его в эти трудные времена. Я молюсь о твоей благодати и защите над ним. Я молюсь о защите над нашими войсками и над всеми мужчинами и женщинами, служащими в вооруженных силах.
И мы просим, чтобы ты продолжал давать нашему президенту силу, необходимую для того, чтобы вести нашу великую нацию.